Є ще один депутатський запит від депутата Ячевського, причому персонально мені з вимогою, з вимогою зараз цю вимоги, встановити заборону на продаж, на продаж алкогольних напоїв, слабо алкогольних напоїв, пива, кіноніх вимогів на території міста Подільки, взяти до уваги досвід інших міст України, яких запровадили такий досвід. и разгибную торговлю алкогольных напоек, слабоалкогольных Пиво на территории Подольского, стационарных объектов и криминальных закладов и ресторанов. Я подчеркну, Ресторана, да? Господин Ячевский, владелец одной из ресторанов. про ресторан, э, господарство в период с 22 до 10 годин в дня Днявы, в полуострове Дмитрия, да, да что касается, Что касается продажи алкогольных напитков. Я могу тут дать информацию, что на территории города Подольска спиртными напитками, включая пиво, торгуют все торговые точки, которые получили лицензию. Все. И другого варианта не мае. А посему ставлю на голосование вопрос. Ставлю на голосование. Вопрос. Отправляют данный запрос исполнительные органы власти для подготовки ответа, который вы уже получили. Я не знаю, какой еще ответ нужно можно дать. Или не отправлять сессия принимает решение. Анатолий Павлович, ну вы же можете расписать это на следующем комиссии, что и рассмотрят, и на следующей сессии рассмотрят. Еще раз задаю предлагаю депутатам принять решение. Отправлять? на комиссии или в органе вместо самой или в для принятия решения, или нет. Поэтому ставлю вопрос на голосование. На голосование. Отправлять или не отправлять? Кто за, прошу голосовать. Раз, два, четыре. Ну, раз, два раз два, три, два, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Десять человек за. Решение не принято. Я хочу О, Анатолий Павлович, а можно... Если вам взять, Может, можно я секунды. секунду. Пять месяцев назад я сделал запрет, и мне получен был ответ. Вот ответе было написано, мы рассмотрим, и если мы увидим целесообразность, мы примем меры. Дошло пять месяцев. Никто об этом не рассматривал, поэтому я сделал сегодня второй запрос. Первый был с Вернина. И вы же мне, Анатолий Иванович, ответили, что вы рассмотрите, за пять месяцев вы не рассмотрели. Балта рассмотрела и на прошлой сессии это приняла. Когда же вы будете рассматривать? Я же последовательный был. Вы же говорите, что я от вас вымогаю. Ну что я от вас сразу вымогаю? Я, от вам, я вам один раз написал, второй вымогаешь, вымогаешь, так, вымогаешь, первый я раз написал. раз вымогаю. Артскому главе, дают команду. Вымога прекратить торговлю. И я обращаюсь сейчас к каждому из вас, поймите эти магазинчики. Моя вымога э, к вам имеет какой-то смысл? Если вы получили лицензию и разрешение? Да нет, конечно. Только городской совет может принять решение. Городской совет. Ну, пусть и не сервосвластники. Уже все все знают, как принимает решение городской совет. Рассматривается на комиссии, готовьте проект решения, комиссия рассмотрит и примет решение, те или иначе. И сегодня, если мы запретим торговлю алкогольными напитками на территории города Казовска и пивом, и оставим только рестораны... Я прошу, пусть они говорят, зачитают весь Запад, и тогда вы поймете, там все расписано. Все расписано. что